Привет! Мы на кухне, пришло время отвлечься и порадовать себя чем-нибудь вкусным. И сегодня выпуск для тех, кто любит всякие конфеточки, ирисочки, там карамелечки. Все потому, что мы будем готовить с вами карамель. И скорее всего это будут такие прям конфеточки. И сегодня мы будем использовать опять же микроволновку, и это будет быстрый и простой рецепт. Давайте я покажу, что вам сегодня понадобится. Для сегодняшней карамели мы возьмем все самое сладенькое и жирное. И, во-первых, это сахар. Ну, примерно, наверное, 200 грамм белого сахара, но для карамели обычно используется коричневый сахар. Половину коричневого сахара и половину белого. Но я знаю, что больше половины из вас будут спрашивать потом, а можно ли приготовить просто из белого сахара, поэтому я сегодня попробую использовать только рафинированный белый сахар. Также нам понадобится 120 грамм кленового сиропа или кукурузного сиропа, но я сейчас нахожусь в маленьком городе, и здесь кленовый сироп это просто, наверное, я не знаю, как урановая руда. Днем с огнем не сыщешь. Урановую руду тут быстрее, по-моему, найдешь. Поэтому я буду использовать мед. Единственный минус меда, его не очень хорошо нагревать, и он склонен к кристаллизации. Идеален в этом месте как раз кукурузный сироп, потому что он не сахарится, короче. Если найдете кукурузный сироп, юзайте его. Или кленовый. Также я возьму сливочное масло, нам сегодня понадобится 120 грамм, и 120 миллилитров сгущеночки обычной, любой, по ГОСТу, короче. И еще один ингредиент, которого опять же у меня нет, это ваниль. Ванильный экстракт. Если у вас есть жиденький ванильный экстракт, возьмите примерно пол чайной ложечки, чайную ложечку. В общем, я в описании под видео напишу все ингредиенты в точном количестве, поэтому заходите туда. Приступаем к приготовлению. Первым делом нам нужно взять 120 грамм сливочного маслечка и растопить его. Для этого я буду использовать, у меня оно такое, уже почти что. Для этого я буду использовать микроволновку, поставлю где-то на секунд 30, пусть растопится. Маслечко растопилось, и теперь добавляем все остальные ингредиенты. У меня это сахар. Нам нужна, конечно, большая миска, я, скорее всего, сейчас перелью куда-нибудь в большую миску. Медик. Сейчас люди будут знать, из чего делаются конфетки, и такие, боже, я не буду это есть, это слишком жирно. Так, отмерим сгущ. У меня он какой-то необычайно густой. Из холодильника просто. И добавляем нашу сгущеночку. Вводим, так сказать. И осталось это дело хорошенечко размешать. Чем больше миску вы возьмете, тем лучше. Пусть пространства будет много, но я попробую нагреть в этой. И сейчас предстоит сложный технологический процесс, потому что нам нужно запульнуть это в микроволновку. И в описании под видео я постараюсь оставить все подробности, при какой мощности, сколько минут нужно нагревать эту штуку, потому что все микроволновки разные, постараюсь под разные мощности написать. Вот, сейчас я при мощности 800 Вт поставлю на минутки 4, нагрею все это дело, потом вытащу, перемешаю и посмотрю. У меня прошло 3,5 минуты, и моя карамель норовит выпульнуться из моей чашки, поэтому чашку нужно брать больше. Я, возможно, сейчас перелью, и в целом всю эту карамель я буду держать в микроволновке при 800 Вт, наверное, минуток так 9 в общем. Но через каждую минутку-две я достаю и перемешиваю, чтобы ничего не пригорело, чтобы все хорошенечко распределилось и нагрелось. В микроволновке эту штуку я грела в итоге 9 минут, и смотрите, она покоричневела, стала такая прям карамелистая. Здесь сложность в чем? Чем дольше вы греете, тем она в итоге будет такая более жевательная. Если вы хотите сливочные такие мягкие карамельки, то нужно поменьше. Ну, короче, как сказала в описании под видео, все будет. Теперь нам нужно куда-то это перелить, в какую-то форму, где все это будет остывать. Я возьму вот такую стеклянную форму, она у меня большая, поэтому, скорее всего, слой получится очень тоненький, но ничего страшного. Нам нужно взять какую-то форму и смазать ее маслом, и уже туда налить нашу горячую карамель. Чем сейчас и займемся. И, кстати, если у вас есть экстракт ванили, как раз самое время, чтобы добавить его в горячую карамель. Смажу тоненьким слоем масла, просто потому, чтобы потом карамель нашу можно было извлечь и нарезать на милые кусочки. Наливаем тоненьким слоем. Самое сложное — это после всего этого отмывать посуду. Теперь все просто. Нужно просто оставить нашу карамель, чтобы она застывала. Это займет, наверное, несколько часов. Она станет упругой, и ее можно будет доставать и нарезать на конфетки. У меня она застынет, и я скажу, сколько времени прошло. Друзья мои, я достала нашу карамель из холодильника. Она у меня остыла до комнатной температуры. Я поставила в холодильник, прошло где-то 1,5 часа. И смотрите,
она абсолютно застыла. Вот я про ней даже прохожусь. Ну, чуть-чуть вмятинки остаются, потому что карамель мягкая. И что я сделала? Я чуть-чуть насыпала вот сюда соли. Обычной соли, потому что карамель очень часто готовится с морской солью. И мне хотелось попробовать, что это такое солено-сладкая карамель. Теперь нам нужно извлечь это аккуратно из формы, и можно нарезать. Вон у меня совсем мягенькая. Можно, в принципе, наверное, было даже еще немножко зажарить. Соленая карамелька. И, в принципе, ее можно просто аккуратно нарезать на кусочки и подавать к чаю. Я выложила свою карамель для фото вот такими вот кнопочками на тарелке, и что я могу сказать? Мне однозначно стоило подержать ее в холодильнике либо дольше, либо в микроволновке запекать чуть дольше, чтобы она была более жевательная. Сейчас она у меня такая мягкая очень карамель получилась, но безумно вкусная. И что я могу сказать? Это идеальный вариант. Вот знаете, если вы любите в Макдональдсе, прости меня, бог здоровой пищи, если вы любите в Макдональдсе брать себе мороженое с поливкой из карамели, вот, это идеальный вариант, просто чуть поменьше подержать или прям горячей карамелью залить мороженое. Вот так вот будет. Отличный топпинг к мороженке. А я попробую. У меня они, правда, очень жидкие, поэтому я буду есть вилочкой. Мне попалась та, которая с солью, и знаете, это очень забавный вариант. На контрасте, мне кажется, отличный вариант. Поэтому, если вы будете делать карамель, маленькую часть обязательно посыпьте солью, вдруг вам тоже понравится. На этом я заканчиваю свое видео. Обязательно попробуйте приготовить свою карамель. Сфоткайте и выложите в Инстаграм с хэштегом #кухняшоу. А также обязательно подписывайтесь на паблик ВКонтакте, который называется «Кухня». Приятного мне и вам аппетита. Увидимся на кухне. Мне мороженки не хватает. Карамель с солью.